Сегодня в студии 15-го региона известный боец смешанных единоборств Махарбек Каргинов. Здравствуйте, Махарбек. Здравствуйте. Махарбек, расскажите, пожалуйста, о своем профессиональном пути и какие дисциплины предшествовали смешанным единоборствам. В спорте я уже 21 год, с 12 лет. Мой первый вид спорта это была, конечно же, борьба. Как практически каждый мальчик в Осетии начал с борцовского ковра в селе, в Сургуди-горе. Потом переехал с Сургуди-горы в город и тренировался под руководством Ахшара Туаева, царство его небесное. Далее борьба наскучила, сжатый арсенал приемов. Понравилось. У меня друг Сослан Антидеев, чемпион мира по профессионалам по боксу. Он меня заразил боксом, пошел на бокс, чуть-чуть боксом увлекся. Но далее мне стало жаль потраченный год в борьбе, и я решил все смешать, и так я попал в единоборство. Вы не жалеете, что оставили олимпийские виды спорта? Вообще были такие мысли? Нет, если честно. Мне очень сильно нравится наш вид спорта. Не знаю, у нас в республике элита спорта это все-таки борцы, но в целом по миру все-таки мне кажется то, что ММА, потому что ММА это спорт, в котором спортсмены, единоборцы олимпийских видов спорта могут реализовать себя, например, у дзюдоиста, у боксера, у борца что-то не получилось по олимпийскому виду спорта, он может найти себя в ММА. И этим интересен наш вид спорта, то, что все дисциплины могут там реализоваться. Многие эксперты вообще считают борьбу основой смешанных единоборств. Вы как относитесь к этому утверждению? У меня чуть-чуть другой взгляд. Это раньше было так. Да, борьба – хорошая база для единоборств, но все-таки сейчас выросло поколение, которое изначально, отец привел ребенка на первый вид спорта, это на единоборство. И они все равно нюансы, к примеру, в борьбе и в ММА, именно борцовской техники, чуть-чуть разнятся. И не всегда борец вольного стиля любого уровня может адаптировать свою технику под ММА. Из-за этого сейчас новое поколение, которое именно выросло в ММА, и они просто нереальны. Чем отличается подход нынешних спортсменов от подхода тех, кто росли в ваше время? В наше время было как ты тренируешься в определенной дисциплине, потом переходишь в другую и изучаешь другие навыки. Если ты борец, ты изучаешь бокс, ударную технику, если ты ударник, ты начинаешь изучать углубленно борцовскую технику. А сейчас дети, которые приходят в секцию ММА, они изначально изучают связки. И тяжелее всего в единоборствах это связать разные виды техник. Например, ударную технику с борцовской, быстро менять этажи. К примеру, ты с ударки переходишь на борьбу, с борьбы на ударку. Вот это самое тяжелое в ММА. А сейчас дети, которые выросли, они это все изначально. Базовые настройки у них такие, то что они миксуют все. Вообще, какая из разновидностей борьбы наиболее эффективна в бою, на ваш взгляд? Тоже это в зависимости от оппозиции, в зависимости от твоих данных. Если ты гибкий, если ты пластичный, то под тебя подойдет больше грэпплинг. Если ты взрывной, если у тебя физическая сила развита, то тогда подойдет борьба. Тяжело сказать. Все зависит от индивидуальных способностей, да? Если говорить о развитии этого вида спорта в нашей республике, на каком уровне? У нас очень много молодых, очень хороших, талантливых. Вообще Осетия очень богата на таланты не только в спорте, во всех сферах деятельности. И у нас очень много хороших, перспективных, молодых ребят. Просто не было дороги прорубленной в UFC, но сейчас у нас появился Азамат Бекоев, который за счет своей дисциплины, системности пробил эту дорогу. И сейчас он, можно сказать, локомотив остинского ММА. За ним идет уже череда молодых бойцов. И впереди большое будущее у именно остинских единоборств. Несмотря на это, то, что Азамат Бекоев уже представляет Осетию в UFC, все равно там очень много представителей из соседних регионов. И Осетия уступает им по количеству
Вот почему так происходит? Знаете, почему так получилось? К примеру, возьмем Дагестан. У Дагестана уже, может, даже 4-5 поколение бойцов. 4-5 поколение бойцов. Вот, а в Осетии, вот я, Азамат Бикоев, мы, можно сказать, 2-е поколение бойцов. Потому что они раньше начали. У нас было, когда все это только начиналось, наши бойцы были не хуже, чем дагестанцы. Но потом их первое поколение бойцов стали тренерами. А наше первое поколение бойцов, кто ушел в структуры, кто туда, ну, со спортом. И у нас такой провал получился. Но сейчас мы набираем обороты, и я уверен, что мы догоним, а может даже качеством как минимум перегоним их. А если сравнивать уровень подготовки наших спортсменов и из соседних регионов, что можно сказать? Плюс-минус технические аспекты, вот, вывести себя на пик, все вот это плюс-минус, ну, вот, в республиках Северного Кавказа все одинаково. Вопрос только в спарринг-партнерах. Их, ну, у нас ограниченное количество спарринг-партнеров, потому что маленький круг бойцов, пока, которые вышли на этот уровень, где, ну, могут конкурировать на высшем уровне. Особо не с кем спарринговаться. Ну да, вот, например, у нас тяжеловес есть Заурбек Сабанов, он очень перспективный. Такого уровня оппозиции с нашей республики есть только Хетек Сабеев, но он уехал в Америку, тренируется с Азаматом Бикоевым. И вот это 2 наших тяжеловеса во всей республике, которые дерутся на хорошем уровне. Но один уехал в Америку, один здесь, и приходится вот сейчас один из наших, Заур Сабанов, готовится на бой, во Франции он будет драться, и к нему приехали спарринг-партнеры с разных регионов России, потому что не с кем ему подготавливаться на бой. Но это же, наверное, трудно организовывать, чтобы спарринг-партнеры к тебе приезжали из других регионов. Следует ли вывод, что, ну, обречена наша школа, если нет не обречена. У спарринг-партнеров? нас вообще специфика ММА. Как бы много у тебя не было спарринг-партнеров, тебе все равно приходится выезжать на сборы. Потому что приедается, ну, спарринг-партнеры друг к другу приедаются, они уже друг друга читают, друг друга знают, и тяжело реализовать свои технические какие-то действия, потому что их предугадывают уже по твоим движениям. Из-за этого периодически надо выезжать на сборы туда-сюда, и это даже, ну, хоть и в Дагестане очень много спарринг-партнеров, все равно они выезжают. Кто в Таиланд, кто туда. Посмотрите вот в American Top Team, где тренируется Азамат Бикоев, сколько спортсменов из Дагестана. Они туда ездят, чтобы тоже проходить подготовку к бою. Разные спарринг-партнеры в American Top Team вообще приезжают со всего мира. Из Бразилии, оттуда, отсюда. И вот там ты найдешь себе спарринг-партнера, ну, любого, технически любого. Кто борется, кто дерется, кто в партере. Ну, там большое разнообразие. Я сам там был в 2019 году, и меня сильно вот именно этот аспект впечатлил. То есть получается, что Дагестан остается таким передовым регионом по развитию этого вида спорта в нашей стране? Да, 100%. То, что он территориально находится недалеко от Осетии, как-то помогает? Помогает. Наши бойцы периодически выезжают в Дагестан, проходят сборы, часто пересекаемся с дагестанцами тоже, и, ну, все равно влияние Дагестана на остинское ММА сильно сказывается. Учимся лучшему у них, но все равно свои... Дагестан уже успел заложить какие-то традиции в этот вид спорта, да? У них прям мощная школа, ну, потому что мощная школа, у них много времени она шлифуется, что-то убирается, что-то добавляется, и уже их бойцы на таком уровне, то, что они вот прям на лидирующих позициях, и вот новая какая-то информация попадает по восстановлению, там, по применению технологий каких-то в спорте. Сейчас в спорте это сильно развивается. Пульсометры, как по пульсу тренироваться, как правильное питание, что подходит, что не подходит. Одна весогонка восстановления чего стоит. И вот эти плюшки у них, ну, первыми в руки их попадают. Вообще, хотела спросить давно очень, как спортсмены следят за своим весом? Вот что самое трудное? Вот это очень тяжело. Ну, я вспоминаю, как в начале карьеры мы гоняли вес, и как сейчас это небо и земля. Сейчас труднее? Нет, сейчас именно с научной точки зрения все проходит.
с научной точки зрения, и ты меньше приносишь вреда здоровью, можешь меньше гонять веса, лучше восстанавливаться. Все равно ММА на высоком уровне, ну, там же есть деньги, люди деньги зарабатывают, и они вкладываются, ну, кто не дурак, он вкладывается в себя. И где деньги, там и развитие, и из-за этого наука пришла сейчас в единоборство, и, можно сказать, от года к году вот какие-то новые лайфхаки, я так их назову, лайфхаки какие-то новые приходят в спорт. У вас есть какие-то личные лайфхаки? Лично я много что на себе перепробовал, уже есть какая-то система определенная вот, по весогонке, по восстановлению после нагрузок, по восстановлению после взвешивания. И вот, ну, я свою систему уже поймал, и вряд ли что еще буду менять, потому что ну, идет, можно так сказать. Возвращаясь к Азамату Бекоеву, как вам кажется, может ли он стать чемпионом UFC в своем весе? Азамат Бекоев – это пример не только для бойцов смешанных единоборств, не только для спортсменов, а в целом для любого человека. Это пример настойчивости, системности, дисциплины. Если у человека будет такой же подход к любому делу, не только в спорте, в целом, к любому делу, как у Азамата Бекоева, он непременно добьется успеха. Да, есть какая-то доля фарта на твой успех, но если ты будешь также двигаться, то шансы на успех кратно увеличиваются. Какие бы качества вы отметили в Азамате, которые вот сделали его успешным? Как-то я услышал то, что лучший талант – это трудолюбие. Вот он максимально трудолюбивый, системный, дисциплинированный. Вот он делает сегодня то, что ему пригодится года через 2. Вот представляете, просто это же надо как-то планировать, систематизировать. И вот он за счет вот этих качеств, ну, я не знаю, кто его сможет остановить. Человек просто головой прорубил дорогу, реально головой прорубил дорогу в UFC. И он с самого начала своей профессиональной карьеры говорил, я там буду. И сейчас он говорит, я буду чемпионом. Это стоит задуматься над этим. А если смотреть статистику ваших выступлений, то можно сбиться со счету, подсчитывая победы. А какой бой для вас самый важный в вашей карьере? Ну, самый важный бой – это предстоящий, как говорится. Каждый раз ты выигрываешь, и готовясь, ты думаешь, вот это бой всей моей жизни, я должен вот этот бой выиграть. Его выигрываешь, потом опять за спину пройденному сопернику смотришь, думаешь, ну вот этот бой точно бой моей жизни. Так что 28 ноября, надеюсь, бой утвердят. Это будет главный бой в моей жизни на очередном отрезке моей карьеры. Расскажите подробнее об этом. Я буду драться, ну, сейчас еще не согласовали точно, но к этому идет все. Перуанец Энрико Барзола, он дрался в UFC, в Беллаторе, в ПФЛ. Крайний поединок он победил нашего земляка, легенду Марата Мотиватора Балаева. И я хочу отдать должок за земляка. И из-за этого вот, ну, вызвал его, и сейчас все зависит от лиги. Он согласен, я согласен. Лига сейчас должна утвердить бой, и погнали в Минск. А вы как-то с Маратом обсуждали сильные и слабые стороны своего соперника? Или у бойцов это не принято? Принято, как не принято. Просто у нас стилистика боя с Маратом разная. И он с ним по одному дрался, у него одна тактика была, у меня другая тактика. Махарбек, как вы относитесь к женщинам в единоборствах? Ну, в целом отношусь отрицательно. По мне, так это не женский вид спорта, но у нас все-таки представительницы Осетии, первопроходец в UFC среди женщин Милана Дудиева. Мы с ней много лет протренировались, сейчас она находится в Штатах, дерется в Викто. Она добилась многих результатов, прославляла, поднимала наш флаг. Также Диана Всарагова, Фатима Дудиева тоже, но она потом в бокс ушла, но все равно, ну, есть у нас яркие звездочки, я их так назову. Но в целом... Свою дочь вот, бы не отдали? Нет, свою дочку бы точно не отдал. Я еще задумываюсь, сына отдам или не отдам. Почему? Тяжелая эта дорога все-таки, не знаю, тяжелая. И, как сказать, ну, условия у него, конечно, лучше, чем у меня будут, потому что я этот путь прошел, я уже знаю, где можно споткнуться, где нельзя споткнуться, где
надо приударить, где наоборот отдохнуть, но все равно тяжело это. Да и в целом, мне кажется, то, что чуть-чуть из другого теста как будто сделано. Ну и так, в принципе навязывать так свои кажется. амбиции детям Да-да, не стоит. он, если изъявит желание, ну сейчас он изъявляет желание, хочет, ну он со мной в зал постоянно, с малых лет он со мной в зал ходит. Если изъявит желание, я его только поддержу, но я бы не хотел, чтобы он стал именно профессиональным спортсменом. Так, до мастера, даже если он будет шахматистом, он все равно, ну это мое мнение, все равно в единоборствах он должен быть мастером спорта минимум. Даже если он это не хочет, я до мастера спорта доведу, это чтобы в жизни бывает всякое, чтобы он мог за себя, за свою семью, за своих близких постоять. Да и в целом спорт, вот именно детский спорт, он сильно прививает дисциплину, сильно, ну, ты в правильном обществе растешь. Реально спорт придает много качеств. И я понял в последнее время, формула успеха в спорте, она применима в любом деле. В любом деле. И в бизнесе, и везде, в любой работе. Если ты хочешь чего-то достичь, ты вот формулу, то, что я перенес со спорта, я могу вот сейчас в любой сфере деятельности применить, по той же системе двигаться, и я думаю, успех неизбежен. Если уж мы заговорили о детском спорте, а можете провести аналогии? Вот детский спорт, который был в ваше время, и те возможности, которые есть сейчас? Ну, в наше время есть и плюсы, ну, где-то что-то лучше было, где-то что-то хуже. В наше время тренера это были, ну, не тренер, которому ты привел ребенка, и он вот все, я из него буду делать чемпиона, и вот, ну, основная задача не это была. Основная задача была воспитать человека. Вот советские тренера, я вот к Ахшару Лёзовичу когда попал, вот это именно такой тренер был. Он был наставник, проверял дневники, там, ругал за поведение, за то, за все. Они именно наставниками были. Это тоже правильный подход. Сейчас чуть-чуть это на второй план ушло, сейчас все равно тренера результат преследуют больше. Но сейчас условия для занятий спортом совсем другие. Совсем другие. Я же помню, когда я тренировался на «Спартаке», там кто с сел ездил, кто что, вот маршрутки нет, на попутках, 5-е, 10-е, кто в ванных борцовках, кому одеть нечего. Так бывало. Сейчас условия для... Ты просто, если хочешь заниматься спортом, ты им будешь заниматься. И все будет, ну, нету такого, как раньше. Но вот аспект тренер-наставник, вот это в мое время, в мое детство. Вы бы вернули этот аспект или нет? Или все-таки тоже больше нацелены на результативность? Нет, все-таки не все же чемпионами становятся. Не все, а тренируются очень много. Вот, ну, в мое детство со мной тренировалась, там «Спартак» полный был. И не все же из них чемпионами стали. А в общество все вышли. И если ты не воспитываешь спортсмена, он становится сильным, уверенным в себе. И если у него в программе не заложено, то это асоциальный тип. Опасный. Опасный, да. Он уверенный в себе и может, ну, много бед натворить. Из-за этого, помимо того, что тренер должен идти к результату, он еще должен воспитывать личность. Ну, закладывать какие-то нравственные основы, да? Да. Норм поведения в обществе, где-то традиции, обычаи, где-то за образование спрашивать. Ну, вот так. Но сейчас чуть-чуть это на второй план отошло. Махарбек, сегодня вы пришли в очень интересной футболке. Расскажите нам, почему. Ну, Тыбау, все знают воду Тыбау. Не то, что они мне помогают в подготовках, все, они в целом много уделяют внимания нашим спортсменам, не только мне. Многие спортсмены уделяют внимание, и в целом я, когда гоняем мы вес, у нас бывает, мы пьем, ну это по системе пьем, мы наводняемся, чтобы организм привык, то, что мы пьем много воды. А потом мы перестаем пить, и организм, еще не перестроившись, выгоняет много веса. И очень важно пить воду хорошего качества, где будет хороший pH показатель, показатель кислотности. И вот Тыбау, как ни одна вода, подходит очень хорошо под эти задачи. И я всегда уже на протяжении скольки лет, сколько весогонок было, я вот пью эту воду. Вы уже нам немного приоткрыли свои планы на будущее. Можете еще продолжить тему, рассказать о ближайших
перспективах своих? Ну, сейчас я нахожусь на 5-м месте в рейтинге ACA. Сейчас подерусь с 13-м номером рейтинга ACA. И я думаю, в течение года-полтора если Бог даст, и будет все хорошо, травмы обойдут стороной, все сложится так, как планируем, то, надеюсь, привезу поезд домой в течение 1,5 года. Мы вам этого желаем. Спасибо большое. Вам спасибо, что пришли к нашу студию. Вам спасибо, что пригласили.